По, по улицам Москвы Я так раню цібя і там піджай, бахала дала карти любві, а ты почти простужена и так. Сьогодні нам випала можливість поспілкуватись з молодими, енергійними талановитими людьми. Гурт Паранормальних Аня Артем, привіт. Привет. Як вважаєте, чи підтримує вас сьогодні тернопільська публіка, і чи буде вам комфортно в нашому тернопільському холідеї? Но вообще Тер Тернополь стоит поблагодарить за такие прекрасные группы, как Sky, за Притулу. Если в таком городе рождаются такие замечательные люди, то мне кажется, что ну, это, это же энергетика города. Поэтому все люди, которые придут, они, вот, вот, они волшебные. Я думаю, что публика сегодня будет вообще на все триста процентов, и мы очень ждали этой встречи, вот, и надеемся, что все сегодня пройдет на высшем уровне. Скажите, что вам принес Миколай, и что вы замовили в Деда Мороза? Мне... В Мороза ай подарок я заказала. Вы знаете, продается такая кукуруза в стаканчике, там, с маслом, там, со специями, вот мне принес кукурузу в стаканчике и улыбку. Чи бувало таке, що, наприклад, на ваших концертах публіка співала голосніше за вас? Було таке. і це так здорово. Я в такі моменти я перестаю чувствовати свій голос. У мене дуже сентиментально сльози. Так... ягодиці, да. грудь, Це ну, круто. от питання Аня до тебе ваших фанатів дуже це цікавить досі. Чому з дуету вибув Іван Дорн? А почему вопрос ко мне? Может, она как раз вот Артем Мех там как-то вмешался. телесные тяжкие нанес. И Ваня как-то выбыл. У нас Не на поле нет. замина, завести молодого на пол, Не, пол, на самом, самом деле, деле просто э, Ваня вот когда-то играл в лотерею, вот, и выиграл путевку вот в очень классный лагерь. Вот. И она просто выпала вот на этот как раз период, когда нужно было записывать новые песни, клипы снимать. Вот. И говорит, блин, ну не могу вот не поехать, капец, уже все проплатили, э, подмени. И как бы так получилось, что я вот подменил и так остался, а Ваня пошел соль. А вот я прошел отбор, вот ты попал в группу, и чему выбрала самое однажды поздним вечером Аня Добрыднева, Анечка, прислала мне свою ммс фотку. Вот фотосессия с плейтбоя, вот левую и правую грудь отдельно, а потом третья фотка вместе была. Я посмотрел и понял, блин, а что же я сижу вообще вот, ну и делаю здесь, вот, непонятно чем занимаюсь, нежели вот пойти вот к Ане, начать с ней петь. И так вот и мы спели, слились, набухались и записали новую песню по улицам Москвы, да. Кош, патаня, вот я вижу, что это татуировка, не знаю, что это, я ещё додумываю, что она означает. Это символ спирали, это улитка, мое животное, магическое, оно меня охраняет, все время преследует, и я поняла, что как-то мы связаны. И потом она дальше стала разрастаться уже, и появились на моей лопатке такие эдельвейсы. Но эдельвейсы это цветы, которые растут в горах. то есть это символ побед, вот и. То есть я не могу обо всем рассказать, но для меня это очень много всего значит. Ну, это какие-то мои личные тайны, и то есть это мой какой-то такой Скорая оберег. Купола бьет. обязательно. Сзади орла. Скоро Новый Рик, да будет то его. На сцене. А где будете выступать? Это Николаевская область, город Чакова. Да. Вот. И часто вам проводится так, с Новый Рик? В Очакове. Даже не то, что все праздники. Просто так на сцене, на сцене. Вообще все праздники мы встречаем на сцене. Это хорошая традиция, и мы как-то тоже в это верим. Ну, то есть мы сувер, артисти все верні, очень люди. И які у вас плани на 2012 рік? Можливо, ви щось в групі будете міняти? Ну, в планах у нас нова песні, нові хиты. Порадуйте своїх э, фанатів, заінтригуєте, якщо скажете що саме. Песня наступна будет називатися Жених, но не жених. В общем. А... То есть это Антоним. Антоним слово, жених. Да. Також як как ставитесь до бульварной прессы? Про вас очень часто пишут таке всякое, Ах, вот Аня писала, что в тебе был роман С Дорном, а сейчас пишет, что тебе роман с Мехом Серьезно? Это, это, это самое вот Такое, лайт То есть это лайт, из всего того, что можно прочитать Обо мне в прессе И мне иногда друзья сбрасывают такие ссылки С фотографиями, спасибо, и, конечно, да. непонятные да, ну, То есть меня с какими-то людьми Женят Ну даже не то, что женят, вообще очень грубо как бы. Что... друзья уже Аня забеременела, то да, есть да реально и, такое... такой бред. И, и что я недавно тоже была такая история, что э, это была как раз презентация. 10 лет и группе sky это мои друзья. Мы с ними пели песню Вот, ну как бы естественно гримерка, куча музыкантов, то ну вот очень много групп разных было. Естественно, обычная вода, естественно там какие-то бутерброды и естественно алкоголь, но это нормально. Вот И сказали, Написали. что я пью ящиками. Вот Добрыднева пьет ящиками. Нет, нет. Мы реально видели, мы фотографировали. За главой заглавие новостей было. Добрыднева забухала, забухала вот, на концерте с вот. Кайо. Что я пью ящиками и не закусываю. То есть это человек, журналист такой сидел. М -м -м, так, первый ящик отлично, Аня молодец. Второй ящик и не закусывает, кстати. То есть, Очень ну, молодец. это ну, странно. А, а, часто вы читаете э, прессу про себя, или какие-то репортажи смотрите? Mm -hmm. Просто люди сбрасывают. Вот у нас есть пиар-отдел, который активно контролирует эти все моменты, Но, и поэтому смеемся все вместе. Честно говоря, самые главные, а, такие самые родные пиар-агенты, люди, которые, а, наверное, фанаты всей нашей жизни, вот, это наши мамы, наши родители, наши родители которые просто вот, а вот я тебя видел, что у тебя да, там? Та, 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 та. А я же мне не сказал, что вот у вас там съемка, почему ты не сказал, что вы где-то выходите? Вот мама, папа, вот, самые, вот, они точно так же, вот, они да. настолько следят, кстати, на желтуху, слава богу, они не реагируют. То есть, может, А применение... как ты отреагировала uh, на то, что ты сняла с плейбоя? О, нормально. У меня мама нудистка. И она вообще ну, за то, чтобы показывать дело. То есть я в этом помню, нет... Да, потребно она, она, считает, что в этом нет ничего такого постыдного, тем более, смотря как это преподнести, есть что более... она... А есть что-то такое более красивое, эстетичное. Вот, то есть ей очень понравилось. А папе я передала привет в последнем абзаце. Я сказала, ну, папа, привет. И я знала, что он будет читать, такой напряжется, а потом. Ой, дотя, ну и все нормально. Зрителям Диджи Радио Тернополь хочется пожелать новогоднюю ночь всех благ, всего самого классного С Рождеством, со Старым Новым Годом И со всеми вас праздниками Если мы не успеем вас поздравить Цветить-то пахнет, чтобы все было клево В общем, дорогие друзья, год дракона Это очень магический год, мало того, что 2012 вот, Но давайте сосредоточимся на Востоке Поменяем оливье, привычное на суши Шампанское на саке И будем заниматься камасутрой Вместо, вместо зарядки на кухне Занимайтесь камасутрой да, На столе мы побежим по улицам Москвы Я догоню тебя и там пиджак Похолодало как-то без любви А ты почти простужена и так Мы побежим по улицам Москвы По да, переулкам Питера ты знаешь, я без тебя не смогу Снимать квартиру 50 квадратов в центре, в общем, выручай Мы побежим по улицам Москвы Я догоню тебя и дам понять, что выбросить меня из головы Не так-то просто будешь вспоминать Мы побежим по улицам Москвы И даже если я не, не догоню, догоню, пускай знают граждане страны О том, как сильно я, я тебя люблю Які плани в хольди на весь 2012 рік? Чи будете щось змінювати на весь 2012 рік? Ми плануємо ще раз підносити планку, провести все нових і нових артистів, я кажу, докладати максимум зусиль для того, щоб люди приходили і дійсно якісно відпочивали разом з нами? закат в общем виручай. Ми по вулицям Москви. Я таганю і дам последній шанс. Верні не ровним, що полю. Давай не будем нарушать баланс Мы побежим по улицам Москвы Пойдем по скверам Питера гулять И нам пришлось сказать, что не вы Как бежим без опять